как я их собирал. Колокольчик, что был колокольчику, василек к васильку, и ромашка к ромашке была. Мне казалось, что будет красивей букет, если только одни васильки, или только одни колокольчики, или только ромашки одни соберутся головка к головке. Можно стебли подрезать и в воду поставить в стакан. Постепенно я понял, что разных цветов сочетание ярко-желтого с белым, василькового с белым и желтым, голубого с лиловым, лилового с чуть розоватым может сделаться праздником летних полуденных красок, может сделаться радостью. Надо немного условий, просто капелька вкуса или, может быть, капельку зрения, и букет обеспечен, хватает в июне цветов. Так я их собирал. Но во всем виновата незрелость. Я наивно считал, что простые, невзрачные травы, это кажется нам, будто травы бывают невзрачны, недостойны приблизиться к чистым, отборным и ясным, собираемым мною в букет, удостоенным чести цветам. Обходил я пырей, обходил я глухую крапиву, лисий хвост обходил, и овсюк, и осток полевой, и пушицу, и колючий, полыхающий пламенем ярым, безобразный, бездарный татарник. Им, конечно, хотелось, а я говорил сукаризной: «Ну, куда вы? Вот ты, щевеля лопухового стебель, полюбуйся на себя, но куда ты годишься? Разве сор подметать? Ну, допустим, тебя я сорву». И затем, чтоб совсем уж растение это унизить, я сорвал и приставил метельчатый стебель к букету, чтобы вместе со мной все цветы на лугу посмеялись сочетанию ужасному розовой раковой шейки и нелепой метелки. Но не смеялся никто. Даже больше того, что цветы, я и сам не смеялся. Я увидел, как ожил, как вдруг засветился букет, как ему не хватало некрасивого в сущности длинного грубого стебля. Я крапиву сорвал и приставил к букету крапиву. И, о чудо! Зеленая мощная сочность крапивы озарила цветы, а ее грубоватая сила оттенила всю нежность соседки ее незабудки, показала всю слабость малиновой тихой гвоздички, подчеркнула всю тонкость, всю розовость раковой шейки. Стебли ржи я сорвал, чтоб торчали они из букета, и татарник сорвал, чтоб симметрию вовсе нарушить, и блинник сорвал, чтобы мощи косматой добавить, и поставил кувшин, и водой окатил из колодца, чтобы влага дрожала, как после дождя проливного. Так впервые
я создал настоящий, правдивый букет.